Ну вот, в первый час ночи Лёня проснулся, залез ко мне под одеяло, чтобы меня полечить, потому что мама опять заболела. Опять полный нос соплей, горло болит, глотать больно. Где там они, бандюги мои, вон они, сладкие. Зевс пришел, все. У нас тут в очередь все встают, чтобы с Лёнькой пообниматься. Я собак отгоняю, Зевс меня отгоняет от Лёньки. Дашка за ним бегает тоже. В общем, мы сладенькие, все соскучились по нему, я соскучилась. Сладенький пирожочек, он полинял, такой непушистый стал. Его гладишь, раньше рука прямо в шерсти утопала. А сейчас нет уже, такой гладенький, гладкошерстый. Ничего, скоро опять обрастет. Солнышко мое. Прям проснулся через вот этой двухнедельной спячки, как будто чужой енот вообще. Чужой енот. Не прыгучий, не скакучий. Раньше выбегает из домика сразу вперед. Бегать, прыгать, скакать. А тут с осторожностью обходит все, вынюхивает. Ой, ужас какой-то. Да, Лянюшка? Мам, тебя так хочет потискать. Я так по тебе соскучилась, сынок. Я так по тебе соскучилась, шишина моя сладкая. Мой хороший мальчик. А я мистер Бина смотрела. Посмеяться захотелось. Что-нибудь смешного, да, посмотрю. Включила мистер Бина, смотрела. Тут и Лёля проснулся. Вышел Лёлечка мой сладенький. Не, Лёнь, я не пойду дверь тебе открывать. Да ну, вставать и так тяжело. Все тело болит. Ой. Зевс, иди Лёльку зови. Лёля, Лёля, хотела сегодня у него балкон помыть, да никак, все никак не выздоровлю я с этой температурой, как Новый год заболела, так все, не выходит у меня выздороветь, неделю себя почувствовала нормально и все, и опять свалилась. Лёль, зачем ты в шкаф полез? Нельзя! Там у меня новые ботинки. Ты сейчас все шнурки достанешь мне оттуда. Улитки у меня сдохли. Я их выкинула. Утонули. Утонули, да, у меня улитки. Ну так получилось, в общем. Ничего страшного. Вот ему туда надо. Ой, простите, пожалуйста. Ой. Лёнь, пошли со мной полежим. Полечишь меня, малек. Ты тепленький. Лёнь, не надо туда лазить. Медведь. Опа, уж этот медведь. Лёнька, Мишка косолапый. Ладно, Лёнька, все, я пойду полежу. Тяжело мне стоять. Погуляешь, придешь. Вот, ну я пошла болеть дальше.